Как всего за несколько дней и совсем немножечко денежек мы преобразили ванную комнату нашей подруги буквально до неузнаваемости. Она не хотела глобального ремонта, но душа просила перемен, поэтому плитку мы решили не демонтировать, а просто покрасить. Уже вижу, как вы запаслись тухлыми помидорами, но не спешите, краска была специальная, резиновая, и вот уже спустя 2 года, как она остается там, где мы ее оставили. Заменили раковину, тумбу под нее вырезали из ЛДСП, радиатор прикрыли декоративным экраном. Дверь задекорировали с помощью краски и полусухой кисти, а картины на стенах, коврик и пуфик добавили уюта. Как вам переделка?